За четыре месяца этого года через запорожскую таможню оформили внешнеэкономических операций на более чем миллиард долларов. Экспорт составил 68%, остальной импорт. Об итогах деятельности с начала года рассказал начальник таможни Алексей Мужев. Из более чем 2000 субъектов внешнеэкономической деятельности, состоящих на учете в Запорожской таможне, занималась таможенным оформлением только четвертая часть. Тем не менее, общий объем перемещенных грузов составил более трех миллиардов тонн. За четыре месяца в госбюджет перечислено более полутора миллиардов гривен на 64% больше, чем в прошлом году. В 91% случаев таможенная стоимость определялась по цене контракта. Не должно быть стабильное поступление в бюджет достигнуто путем налогового давления. Поэтому, как бы, что касается таможенной стоимости, мы считаем, что должно быть реализован ряд комплекса мер на создание, а они уже созданы, те условия комфортные для ведения бизнеса, проведения конструктивных диалогов. Хочу отметить, что мы готовы слышать критику конструктивную, если она такова имеется. Хотя количество таможенных досмотров снижено, зафиксировано 136 фактов нарушений законодательства на 16 миллионов гривен. Штрафы составили 3,5 миллиона. Неизменно высоким остается процент таможенных деклараций в электронном виде. На их оформление в среднем сейчас уходит час 16 минут.